Что это вы делаете? А мы сейчас, мы здесь просто хотим показать причину, что вообще умирает. Но все же думают, что это происходит от эпидемии. А на самом деле здравоохранение не умирает от коррупции. Сегодня Всемирный день борьбы со СПИДом. Украина день солидарности с людьми, живущими с ВИЧ. Это символ нашей памяти, людей всех, которых близких мы потеряли, дорогие для нас и по сути для всей Украины. Главным врагом людей в Украине не является сама эпидемия. И для ВИЧ-позитивных людей не сама эпидемия является врагом. Все наши увещевания, прошения, они разбиваются о скалу простого безразличия и жадности. Коррупция является основным фактором, который влияет на доступ к лечению в этой стране. На сегодняшний день мир владеет всеми технологиями, и Украина в том числе, чтобы в Украине не умирал ни один человек от вируса иммунодефицита. Министерство здравоохранения умудряется на двух таблетках воровать пять с половиной миллионов гривен. За эти деньги можно было бы спасти от 6 до 15 тысяч людей. Ровно год назад мы вручили предыдущему министру там Раисе Богатыревой такую награду позорняка за то, что она воровала людей, и люди умирали. На сегодняшний день те, которые управляют Министерством здравоохранения, заслуживают еще более худшие награды, потому что у них были все возможности искоренить ту коррупцию, которая насаждала партия регионов по территории Украины, в том числе и Министерство здравоохранения. В конечном счете мы придем к тому, что в конце года практически 60% людей во всех программах лечения не получат ни одной таблетки. Ни одной таблетки. Учитывая все то, что они украли, учитывая все то, что они себе забрали, люди в конечном счете весь 2015 год не будут получать медикаменты. Мы хотим инициировать тотальное расследование за действия Министерства здравоохранения за этот год. Такое же, как было сделано по Раисе Богатыревой. Ровно три месяца надо потратить на то, чтобы выявить каждого чиновника, который принимал участие в коррупции. Мы хотим, чтобы в результате расследования этой Комиссии при Верховном Совете были возбуждены уголовные дела, и эти люди предстали пред судом. Но решение, которое мы ждем от суда, чтобы деньги были возвращены в Украину и чтобы они пошли обратно в программу лечения, а не просто этих людей наказали.